Добрый день. Наша пресс-конференция посвящена завершению заявочной кампании 11-го открытого республиканского телевизионного фестиваля творчества работающей молодежи «Наше время» Bizning Zaman. И я представляю наших гостей. Нурьямин Ахматовна Хашимова, исполнительный директор Фонда поддержки развития культуры при Раисе Республики Татарстан. Ринат Наильевич Садыков, министр по делам молодежи Республики Татарстан. Родион Михайлович Карпов, первый заместитель министра промышленности и торговли Республики Татарстан. Гафаров Марат Рустемович, заместитель председателя Федерации профсоюзов Республики Татарстан. И Дмитрий Анатольевич Туманов. Ой, извините. Я не представляете. Извините. Дмитрий Александрович Туманов, генеральный продюсер фестиваля, лауреат премии правительства России в области культуры. И прежде чем приступить к вопросам, я предлагаю посмотреть ролик. Человек труда – это самое главное для нашего государства. И мы будем двигаться и поддерживать человека труда. Фестиваль – одна из гордостей нашей республики. Спасибо вам большое. Баргалгада рахмат. Нурьямин Ахматовна, бірінші сұрау сізге. Айтып кетсеңіз дейді, мына яшьләр үшін шушындай фестиваль болуның әһәмияте нәрседе? Добрый день, хайырлы күн барыгызга да. Без сезнең белән шушы фестиваль башланыр алдыннан һәр вакыт очрашып торабыз. Сез безнең хезмәтләребезне күрсәтеп торасыз. Һәр вакыт мин сезгә рәхмәт әйтәм. Без эшләгәнне күрсәтү ул зур әйбер. Эшләп кенә түгел бит әле аны күрсәтә белергә кирәк. Инде сез матур иттереп, дөрес иттереп һәр вакыт үзегезнең чагылдырасыз безнең эшләребезне. Бик зур рәхмәт сезгә. Сәламәт булыгыз. Инде безнең фестивальгә килгәндә чыннан да фестиваль бик үзенчәлекле һәм бик кирәкле фестиваль. Быел инде 11-нче мәртәбә менә шуш безнең заман фестивален каршы алабыз без. Әлбәттә, һәрбер кеше, бөтен кеше дә җырчы да, биюче дә булмый, сәнгать кешесе дә булмый һәм барыбер һәрбер кешенең күңелендә ниндидер бер үзенә күрә, үзе генә белә торган моңы була, үзе генә җырлый торган җырлары була. Инде безнең бу фестиваль шушы талантларны күрсәтергә бөтен мөмкинчелекләрен дә бирә. Безнең эшче кызларыбыз, егетләребез эштә дә, сәхнәдә дә үзләрен шул кадәр матур иттереп, дөрес иттереп, шул кадәр матур итеп күрсәтәләр. Бу безнең өчен бик зур куаныч. Бик зур рәхмәт әйтәбез инде без һәр вакыт предприятие, оешма җитәкчеләренә. Аларның игътибарына һәм алар шул кадәр игътибар итәләр фестивальгә. Аларның бит әле эшләре дә бар, гаиләләре дә бар һәм шушыларның бөтенсендәген уйлап карасак, алар бик зур хезмәт башкаралар. Бүген инде безнең фестивальдә җырлаган, бейгән кызларыбыз республика күләмендә үткәрелгән матур чараларда, югары сәхнәләрдә профессионаллар белән бер рәттән чыгыш ясыйлар. Аларны хәтта кай вакыт аерып та булмый. Бу фестивальнең нәтиҗәсе дигән сүз. Без бөтен яктан да бүгенге заманда бигрәк тә камил булырга тиеш, җырларга да тиеш, эшебезне дә эшләргә тиеш, гаиләне дә матур иттереп алып барырга тиеш. Һәм шушы фестиваль үрнәгендә без шушы матурлыкларны, шушы нәтиҗәләрне күрәбез. Бу әлбәттә сөендерә. Безнең иң кадерле кешеләребез, эшче кешеләребез, менә президентыбыз әйтеп киткәнчә, камиллеккә чикләр юк дип әйтәбез. Һәрберсенә дә саулык, сәламәтлек, гаиләләрендә иминлек, гаиләләренә бик зур рәхмәт. Аларны гаиләләрендә аңлыйлар һәм шушындый аларның сәләтләрен, талантларын күрсәтергә, шушындый гаиләдә яшәүчеләр шушындый мөмкинчелек бирә. Инде фестиваль безнең рәисебез канат астында бара. Аның дәрәҗәсе югары һәм бу бик кирәкле фестиваль дип әйтәбез. Чыннан да бу аралашу, бу сөйләшү, бу үзебезнең гореф гадәтләребезне
онытмыйша аларга зур игътибар бирү. Һәрберсенә дә фестивальдә катнашучыларга, оештыручыларга бик зур рәхмәт әйтәбез. Уңышлар телибез. Алга таба дагы безнең менә хәзер инде безнең бик күп оешмалар, күп юнәлештәге авыл хуҗалыгы дисеңме, бөтен юнәлештәге эшчеләребез дә катнаша. Елдан ел күбрәк катнашалар һәм аның сыйфаты елдан ел югары бер-берсен күрәләр. Барысына да бик зур рәхмәт, уңышлар телибез. Рахмат. Ринат Наилевич, расскажите нам, пожалуйста, о целях и задачах этого фестиваля. Хайрлы күн, хөрмәтле коллегалар, добрый день, уважаемые коллеги. Ну, вы знаете, в Республике Татарстан проживает порядка 800 тысяч молодежи, которые сегодня трудятся в различных организациях, учреждениях и на предприятиях нашей республики. И сегодня Безнең Заман – это один из самых уникальных фестивалей, площадок, которые предоставляют возможность творческим девушкам и парням проявить себя на сцене в различных направлениях. Это и танец, и вокал, и художественное слово, и так далее, и так далее. И к нам обращаются сотни предприятий. Вот, например, в прошлом году в юбилейный 10-й фестиваль Безнең Заман у нас порядка 184 предприятий приняло участие из 42 муниципальных образований. И, конечно же, как уже было сказано выше, фестиваль набирает обороты, и ту задачу, которую мы ставили перед собой еще в самом начале, о том, чтобы поднять творческий дух и потенциал и патриотизм наших работников предприятий, молодых работников предприятий, она выполняется, и с каждым годом все больше и больше заявок поступает как и от коллективов творческих, так и от предприятий и от лично отдельных работников учреждений и организаций нашей республики. Конечно же, для нас важно, чтобы фестиваль проходил максимально прозрачно, он так и проходит, чтобы он максимально объективно оценивался. Это наша уже добрая традиция, когда совершенно на общих основаниях любой коллектив, вне зависимости от того, в тяжелой или легкой промышленности он работает, в государственном учреждении, либо в некоммерческой организации, они имеют возможность заявиться и проявить свои таланты, показать их на зональных этапах, а в этом году их будет 3 в Альметьевске, в Челнах и в городе Казани, так и на финальном этапе, который состоится 20 ноября в культурно-развлекательном комплексе «Пирамида». Для нас, безусловно, конечно же, приоритетом становится и то, что сегодня работающая молодежь не просто показывает высокие результаты за станками, работая на предприятиях, работая в учреждениях, но и, конечно же, что она имеет возможность самореализоваться и в творчестве. Да, не все профессионалы, не все могут на высоком уровне выступать на больших мировых сценах или федеральных сценах, да, но вот здесь это еще одна уникальная, как мне кажется, возможность для молодого человека проявить себя в тех направлениях, в которых он до сих пор, не работая на предприятиях, еще себя не пробовал. Ну и важно отметить, конечно же, что с 2019 года фестиваль проходит под эгидой комиссии Российской Федерации по делам ЮНЕСКО. Это еще раз подчеркивает тот масштаб и ту важность той миссии, которая возложена на этот фестиваль. Она действительно мирового значения, потому что когда мы работаем не только с талантливыми, не только с отличниками, да, но мы работаем с разной молодежью, которая в том числе работает и в промышленном и непромышленном секторах экономики нашей республики. Одним словом, экономика формируется не только на предприятии, да, за рабочим местом. Экономика формируется еще и на творческих площадках. Вот фестиваль Безнең Заман, он предоставляет такую возможность. Спасибо.
Радин Михайлович, скажите, пожалуйста, вот насколько такие творческие мероприятия помогают вовлекать молодежь в производство? Харлыкан, Харматля Дуслар, здравствуйте, уважаемые участники нашей сегодня пресс-конференции. Я вот, конечно, хотел вначале немножко остановиться о порядке, вообще кто там может принимать участие, каких-то подвести такие промежуточные итоги, так как в этом году вот, замечательный наш фестиваль «Безнег Заман. Наше время», он будет проходить уже в 11-й раз. И вот хотел бы отметить то, что для участия принимаются заявки на официальном фестивале до 25 сентября. Так что я понимаю, сегодня у нас такой крайний день, когда еще предприятия могут воспользоваться, коллективы предприятий этим замечательным шансом поучаствовать в нашем фестивале. Вот немножко по цифрам хотел спросить. Вот в минувшем сезоне в фестивале приняли участие почти 200 предприятий, организаций, учреждений. Свои таланты продемонстрировали более 1600 участников. За 10 лет проведения «Наше время Безнег Заман» его участниками стали почти 10 тысяч молодых работников. То есть заявки подали примерно около 1000 предприятий. Вот. Хотел бы отметить то, что с каждым годом авторитет, популярность данного мероприятия, как вот коллеги уже говорили, неуклонно растет, ширится география именно участников. Фактически у нас нет ни одного муниципального образования, которое бы не принимало участие в данном мероприятии. Но есть вот несколько у нас новинок в порядке, вот хотел тоже остановиться. Традиционно в фестивале принимают участие представители учреждений и предприятий в возрасте от 18 до 35 лет. Однако в прошлом году увеличен возрастной ценз участников до 45 лет. Правда, вот сольные участники от 35 до 45 лет выступают немного, но вместе с тем вот эти, так сказать, наша старшая молодежь может принимать участие в составе, получается, коллективных номеров. При этом количество возрастных участников не должно превышать 50% от всего числа выступающих. Для фестиваля нынешнего года это нововведение также сохраняется. То есть мы видим то, что правила участия, они тоже видоизменяются под наших замечательных молодых людей. Давно уже, я вот знаю, и на федеральном уровне идет обсуждение, да, почему до 35, допустим, считается только молодым. Я вот, допустим, себя тоже считаю молодым, и вот у меня тоже есть возможность. Да. И у меня вот тоже есть возможность поучаствовать, пусть у меня по времени немножко не получается, но мне даже приятно осознавать то, что я имею такую возможность. И мои, собственно говоря, с кем мы вместе примерно в одном возрастной категории. Каждый из претендующих на победу должен являться штатным работником организации, производственной сферы, сферы сервиса и услуг с подтвержденным трудовым стажем не менее 6 месяцев по основному месту работы на полном окладе. В прошлом году новичками юбилейного сезона стали команды Министерства сельского хозяйства и продовольствия Татарстана, а также Минцифры Республики и других предприятий и организаций Республики. На фестиваль традиционно заявляются и много тяжеловесов, неизменно участвующих в проекте более чем 10-летней истории. Среди них Транснефть Прикамье, Аммоний, Нижнекамскнефтехим, конечно же, Татнефть, сетевая компания, завод имени Горбунова и многие-многие другие. Обладателем гран-при прошлого года стала команда Государственного бюджетного учреждения «Безопасность дорожного движения». Обладателем специального приза «Герой нашего времени» стала команда КАМАЗ. В этом году зональные этапы состоятся в Набережных Челнах 6-7 октября на базе ДК КАМАЗ, в Альметьевске 13-14 октября во Дворце культуры Невче и Казани 20-21 октября в концертном зале Приволжского государственного университета физической культуры, спорта и туризма. То есть можете не только поучаствовать, но и поболеть за свои любимые коллективы, посмотреть, насколько у нас на наших предприятиях Республики Татарстан активно развивается творчество, а мы все понимаем, то, что талантливый человек талантлив во всем, и он свое хорошее настроение, задор, творческий подход к работе, он обязательно, там без разницы где это, у станка, у компьютера, там, на совещании, без разницы где, он все равно будет его применять, и на него будут равняться другим. Лауреаты и победители зональных туров примут участие в суперфинале, который запланирован пока предварительно 17-18 ноября, традиционно
в Казани, в зале Приволжского государственного университета, и гала-концерт состоится у нас в Пирамиде 20 ноября. Фестиваль, конечно, является телевизионным. Все гала-концерты фестиваля записываются, транслируются на ведущих телеканалах нашего республики. И я вот, пользуясь случаем, хотел всем коллегам сказать огромное спасибо за то внимание, которое вы каждый год уделяете данному мероприятию и делаете его еще краше, замечательно. Здесь очень большой труд именно ваш. Поэтому Бекзур Ахнасызга. Во время гала-концерта фестиваля предыдущего года Рустам Нургалиевич отмечал важность повышения престижа рабочих профессий. Вот, и отдельно он отметил, что человек труда – это самое важное для нашего государства. И мы все понимаем, насколько это важно именно сейчас, когда страна у нас находится в таком непростом положении, и у нас мы все, пусть это уже немножко фраза, я не считаю, что она забита, но мы все должны понимать то, что победа, она куется в том числе и здесь, и в том числе в умах наших молодых людей. По состоянию на 25 число у нас заявки на участие подали свыше 100 конкурсантов, в том числе представители предприятий ПАО «Татнефть», Казанский государственный пороховой завод, сетевая компания, Ремдизель, КАМАЗ, Татэнерго, Хайер Индустрия Рус, Казань Оргсинтез. И вот хотел бы тоже отметить то, что фестиваль выполняет важную функцию по формированию нового поколения кадров и раскрытию творческого потенциала молодых людей. Он способствует объединению молодых работников, стремлению к самореализации, достижению успехов, повышению профессиональной солидарности, ну и, конечно же, в развитии кадрового потенциала в республике. Вот, мы гордимся этим фестивалем, мы гордимся нашими предприятиями, мы гордимся участниками, которые и побеждают, ну и как этот... Дальше несут культуру в массы. Вот в двух словах. Спасибо. Марат Рустамович, скажите, пожалуйста, вот какую роль в организации фестиваля играет Федерация профсоюзов? Хайрлы Каннар, добрый день, коллеги. Приветствую вас от профсоюзного движения нашей республики. Действительно, роль, она довольно-таки важна. Мы уже более 10 лет, профсоюзы Татарстана всех уровней поддерживают реализацию этого глобального проекта, глобального фестиваля. За нами в какой-то определенной мере закреплена реализация информационной кампании. И, конечно же, коллеги всех уровней, начиная с профсоюзного звена первичного правкома, это и наши отраслевые комитеты, и мы, территориальная организация, на всех уровнях говорим об активизации участия в реализации данного проекта, доносим информацию до молодежи, доносим информацию до простых граждан нашей республики. Задача номер один – проинформировать. Второй момент – профсоюзные комитеты активно принимают участие и плотно работают с нашими социальными партнерами, работодателями. Здесь этот механизм, он отлажен, и через вертикаль документов социального партнерства, это и коллективные договоры, и отраслевые соглашения, в том числе и республиканское наше соглашение, где включен ряд предложений по мотивации и поддержке активной молодежи именно в реализации данного проекта. Это и поощрение, это и высвобождение молодежи для репетиций, для мастер-классов и так далее и тому подобное. Задача максимум проинформировать все уровни, и молодежь, и взрослое поколение. Вторая задача, мы активно собираем заявки на реализацию данного проекта. Не так давно вот на заседании Президиума Федерации профсоюзов Республики Татарстан одним как раз из вопросов было обсуждение активизации правкомов всех уровней в участии в данного фестиваля. Молодежь, профсоюзная молодежь активно принимает участие. Такой тренд мы заняли еще 10 лет назад. Количество молодежи профсоюзной участием данного фестиваля растет. Молодежь действительно через данный фестиваль имеет возможность, как уже это было сказано несколько раз, раскрыть свои таланты. Поэтому мы искренне и плотно поддерживаем, конечно же, решение нашего президента Раиса Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Минниханова. И искренне рады работать вплотную с командой Дмитрия Александровича Туманова. Мы действительно вот так плотно друг друга поддерживаем. Мы любим друг друга, правильно сказано. Все-таки цель одна – заактивизировать нашу молодежь по всем фронтам. Спасибо большое. Спасибо. Дмитрий Александрович, расскажите, пожалуйста, как вы вот оцениваете итоги заявочной кампании в этом году и
Спасибо огромное за вопрос. Ну, наверное, как оцениваются итоги заявочной кампании, есть у меня руководство, мой министр, наши дорогие учредители. Самое главное, что то, что делается нашими руководителями дорогими, нашим Рустамом Галеевичем, нашими министрами, нашими учредителями, профсоюзами, нашими министерствами, очень высоко оценивает великий человек труда. Не случайно мы начали сегодня, как в прошлом году, с выступления нашего дорогого Рустама Галеевича, под патронатом которого проходит движение. Потому что, вы знаете, вот и выступление президента, когда он сказал, на самом деле, мы не анализировали еще действительно серьезно. Ни одно издание серьезно не анализировало тот прорыв в духовной сфере, социальной сфере. Вот мы же действительно, в Конституции у нас записано, что мы социально ориентированное государство. И тем не менее, во многих аспектах жизни, в федеральных каналах, многих вы видите, что приоритетом является всегда материальное благосостояние. Вот. И первый раз в истории Российской Федерации лидер, не случайно, мы все поздравляли, вот с Ринатом Наитовичем, нашим министром, все поздравляли 30 числа в День Республики. Наш руководитель Рустам Галеевич занял, я считаю, первое место среди глав регионов. Ну, у нас как бы второе, но Собянин, я считаю, в Москве это отдельная как бы история. Вот, я считаю, что наш президент, конечно, занял почетное первое место как лучший руководитель региона Российской Федерации. Это заслуживает, конечно, и, кстати, как прошло, ну, прошло дежурно. А для нас, простых граждан, это огромное счастье, потому что мы гордимся то, что у нас в Республике Татарстан мир в этой тяжелой совершенно ситуации. Народу как никогда нужно сильные, здоровые руководители и уверенность в завтрашнем дне, который излучает наш раис Республики Татарстан Рустам Галеевич. И вот этот проект, это, вы знаете, это парадигма, которая сейчас, она должна быть важна для всей Российской Федерации. Что главное, сказал Рустам Галеевич, мы поняли, что главное это человек труда. Не Ольга Бузова, которая внедряется со всех каналов молодежи, не Слава Кока, которые не пустили бы в переднюю ни в одном приличном сельском поселении, чтобы они не испортили нам наши традиции. А человек труда, говорит наш дорогой Рустам Галеевич. И то, что именно поэтому, как говорил наш сегодня министр Ринат Наильевич Садыков, именно поэтому эгида ЮНЕСКО и присвоена. А что такое эгида ЮНЕСКО? Эгида ЮНЕСКО – это значит нематериальное духовное наследие. Это единственный проект, как созвездие Йолдызлык, кстати, который в молодежной политике признан мировым достижением комиссии ЮНЕСКО. Это наш общий труд. Это труд жен, которые собирают своих мужей. Мужья, которые собирают своих жен на фестиваль. Они ими гордятся. Они все очень красивые и духовные. Потому что на сегодняшний день вот эти проекты, которые делал Министерство молодежи вместе с Министерством промышленности, это действительно есть такой, извините меня, кто-то, мои коллеги могут знать, есть такая страна, где есть Министерство счастья. Я бы хотел сказать, что на сегодняшний день это, конечно, они в чистом виде дают радость жизни и бытия человеку труда. И огромное спасибо всем генеральным директорам, профсоюзам Республики Татарстан, нашей дорогой Елене Ивановне Кузьмичевой, Фонду развития президента, Азгату Ахметовичу Сафарову, всем нашим дорогим директорам. Конечно, вот сегодня, в принципе, конечно, Ринат Наильевич, они здесь должны быть, конечно, директора генеральные, которые собирают, волнуются. Вот я знаю директора Ревгат Нургалеевич, у нас Татэнерго, в 5 утра провожают автобусы, люди, как они спать ложатся. И вы знаете, я знаю, на Тупольском, по-моему, заводе у нас 100 человек, ребята, говорят, в очередь, чтобы в команду попасть. Это огромное спасибо Ревгату Нургалеевичу, заявкам с мест нашего участников, которые не хотят бросать это движение. И, пользуясь тем, что у нас пенсионный возраст до 65 лет поднялся, автоматически Республика Татарстан первая пошла на то, чтобы молодежный возраст омолодить республику еще, сделать наших граждан моложе. В рамках фестиваля.
Да, граждан фестиваля. Ну, и, поэтому я бы хотел... Есть, конечно, значит, конечно, есть косность мировоззрения некоторых чиновников, которые считают, что как-то за 30 лет стали все очень быстро хозяевами жизни, и говорят, нет, человек труда должен работать, а не танцевать и петь. Так вот, я с ответственностью хочу сказать, как лауреат премии правительства России в области культуры, что наши топовые коллективы, которые как вот БДД, КАМАЗ, Татнефть, Оргсиндас, это выдающиеся мастера культуры. Это, что такое культура? Культура – это свет. Это как Дмитрий Шарипович сказал, что свет с Татарстана льется в небо, и все видят, что по этим вот проектам душа светится, что душа татарской нации чистые помыслы, и весь мир это видит. Вот значение этого великого проекта. И я хочу в заключении, в подтверждении своих слов, в память и в помощь наших героев, которые сегодня защищают нашу культуру, наших детей, наши очаги, наших домов от фашистской нечисти, я хочу зачитать стихи. Спасибо, мы, дорогие наши учредители, и в первую очередь я хочу поблагодарить Кузьмичеву Елену Ивановну, наши профсоюзы. Выпущена книга сборника слесаря Детистова, который, я вам хочу прочитать стихотворение, Слава, можно, да, и вот это стихотворение Детистова о наших героях. Он писал это, но настоящие поэты, он писал это о Великой Отечественной войне. Но послушайте, какие поэты есть, слесари, наши простые слесари Татнефти, которые являются национальным достоянием Российской Федерации. Он член Союза своих писателей. Слушайте, мы специально вам его стихи, 84-я страница, я прочитаю вам финал из стихотворения «Барабан». Оставались лежать только те, кто мертвы, а живые посланцами ада, добежав до окопов, сражались, как львы, никому не давая пощады. Но в траншеях напор безнадежно увяз, не пробив себе дальше дорогу. И донесся вдруг скрежет и гусениц лязг. Это танки пришли на подмогу. На могучей броне грозно скалился барс. Оборона противника смята. Половину солдат, потеряв энский полк, вошел в город с лучами заката. Так цена за победу была велика, что стоять на ногах нет уж мочи, но не даст ординарцу покою комполка. Барабанщика видеть он хочет руку пожать он герою тому и к высокой представить награде. Но, увы, через час доложили ему, среди живых барабанщика не найден. Говорят, что погиб он в минуту, когда под огнем залегли батальоны. И осталась загадкой войны навсегда. Кто же марш отбивал непреклонно? Комполка догадаться не мог, все никак, что к ответу совсем рядом дверца. Эта кровь у него застучала в висках, барабанило храброе сердце. Мы сильнее, чем кажемся людям другим. Мы смелее, чем думали сами. Свою жизнь каждый миг неустанно творим, головой своей и руками. Пусть беснуясь ревет тяжких бед ураган. Пусть на небе не слышат молитвы. Если бьется в груди главный наш барабан, то еще не проиграна битва. Я хотел поблагодарить вот тех людей, наших защитников, которые сейчас остро стоит в нашем министерстве, да, Ренат Ильич, разрабатывается программа о бригадах. Вот, я вам хочу сказать, настоящее оружие, вы знаете, что большинство этих ребят куют мощь и обороноспособность нашего оборонного комплекса, который защищает сейчас нас от фашизма. И им как никому вот подпитываться нужно вот этими вещами, песнями, потому что высочайший уровень культуры. Они поют песни наших прадедов, отцов и дедов, нашей великой татарской чистой культуры, которую мы сейчас защищаем. В первую очередь мы защищаем всегда культуру свою. Поэтому мы должны целиком их поддерживать, и потому что без них
мы ничего не сделаем. Я хочу сказать, и в каждом этот репертуар, это тех победителей, которые победили фашизм в 1945 году. Вот такое у них сердца, у нашей работающей молодежи. И такие они ребята великие. И, конечно, их надо снимать, показывать на центральных телеканалах, чтобы вся Россия училась этому великому воспитанию духа патриотизма, который на сегодняшний день живет в наших сердцах. И делают наши ведущие министерства, Фонд развития культуры, наш президент и профсоюзы Республики Татарстан, и генеральные директора. Толя, аплодисмент. Спасибо всем огромное, нашим руководителям, всем за то, что вот такие ребята у нас есть. У нас была большая, вот Ренат Наильевич видел, дело в том, что наш знаменитый танкист, герой Советского Союза, он сказал, вот мы когда герой России, ну я уж из Советского Союза, вот, Советского Союза на самом деле, вот, у нас многонациональный, в год многонациональности, это сейчас все, слава Богу, у нас там нас защищают, он сказал, боже мой, ничего себе, мы хотим быть рядом с проектами, ну, вот, которые делают Министерство молодежи, и обязательно созвездие Юлдызлык, мы должны быть рядом. И у нас сейчас предстоит очень большая работа, шефская, по шефским концертам будет организовываться. Мы не хотим тут по этому поводу говорить, потому что война, мы уже были, знаете, вы все знаете, что Министерство молодежи было на передовой. Вот вы знаете, да, мы концерт давали в 150 метрах от штаба флота, дом офицеров стоит. Наши дети были на передовой. Спасибо тем гражданам, родителям, которые дети, и спасибо огромное нашему министерству передают наши граждане, родители, которые отцы наших детей, которые были, когда десант стоит и плачет от счастья видеть наш репертуар, черные наши ребята, сирийский спецназ, наши морпехи. Спасибо Ренат Наильевич, он приезжал и был с нами, представляете, поддержал детей, потому что действительно это первая линия обороны. Республика Татарстан была первая, действительно, которая поддерживает в таком количестве. И родители писали огромное спасибо, что Министерство молодежи воспитывает, что мы родились прекрасно. Вот действительно, что наши дети именно там воспитываются гражданскому духу. И они становятся людьми в настоящих местах, где должен расти гражданин. Это благодаря Министерству молодежи, нашему министру Ренату Наильевичу Садыкову и нашему президенту. И огромное спасибо, кстати, Азгату Ахмедовичу Сафарову, который полностью обеспечил защиту, сохранность и службу безопасности при проведении концерта в Севастополе и обеспечении смены созвездия Юлдызлык. Да, спецприз, будут спецпризы. У нас, не могу отойти от детистого стихотворения, будет спецприз от Марата Готыча, планируется, Госсовета, национальных всех. И, кстати, я вам хочу сказать, нигде как не представлена палитра великих культурных кодов нашего многонационального народа, как в фестивале Безнен Заман. В этом году фестиваль посвящен клубу национальной культуры. Да, ну конечно, в этом году у нас все посвящены. Я сам тоже ношу рубашку с чувашским орнаментом всегда на всех мероприятиях. Вот, спасибо огромное всем и спасибо за... Вот я вам серьезно говорю, если мы так будем продолжать, я думаю, что регион Татарстан один останется из самых светлых и счастливых районов, он еще и есть в мире. Вот. Спасибо огромное руководству, которое поддерживает вот эти продукты, эти наши институты гражданского общества, потому что работа общественных организаций, и я как член Общественной палаты по культуре, еще раз благодарю Всевышнего за то, что у нас такие прекрасные руководители, и такие прекрасные граждане, и такие красивые люди. И это касается всех журналистов, которые присутствуют сегодня, конечно, потому что четвертая власть – это самое главное в донесении наших мыслей, чувств и сердец до мирового вот этого вот нашего сообщества, ну, нормальных людей. Спасибо. Хотели что-то добавить? Нет, тогда переходим к вопросам. Татаршада айтылас. Ай. Шахри Казан Намир Бадриев, Нуриевин Ахматуллах, сіз білесіздер,
нендей номинацияларда бара мына бұл фестиваль. Жыр, шиғыр, бию, и бөлеклеу нешік. Әр номинацияда бөлек 1-2-3 орын боламы. И гран-приға нендей бөлек ол. Марат отырыштан. Вопрос прорабатывается сейчас. Это. Какие номинации и Да. какие подарки? Какие? От Марат Глотча будет? Гран-при составляет 500 тысяч рублей. 500 тысяч рублей гран-при Ақшалата составляет. бөлек манда, сувенир берелер манда, нешік міне, нәрсе? Сувениры или Ну, денежные нет, эквивалент? ну, деньгами и сувенирами. А вы видели кубок? Подарки, конечно. А самое главное, знаете, что красиво в этом году? Мы медали. Потому что подарки все получает. И форму, и подарки, и медали. И призовой фонд составляет 4 миллиона рублей в фестивале. 4 миллиона рублей составляет призовой фонд, не считая... Я считаю, самыми ценными в этом являются кубки, которые ручной работы аналогов, которые не имеют, которые составляют музейную ценность. Кубок меня один раз, мы маленький кубок сначала первый раз делали, но когда Рустам Нургалиевич пришел, он сказал: вы что делаете? Кубок рабочему человеку должен быть не меньше, как кубок Стэнли. И вот мы сделали, кубок весит 60 килограмм, изготовил из самого лучшего камня уральского, великолепный совершенно дизайн. Мы разговаривали, огромное спасибо. Вот у нас там барс есть, вот этот красивый из бронзы отлитый. И в каждой номинации команда получает эти кубки. Общее количество кубков 40 кубков плюс гран-при. И самое главное, чтобы, вы знаете, у нас очень сильная команда, на самом деле у нас подводные камни есть. У нас самая сильная команда, конечно, это БДД Ревгата Нургалиевича. Потому что я вам хочу сказать, такого отца солдатам, мне кажется, вы знаете, у нас в истории только один человек был подобный Ревгату Нургалиевичу, руководителю. Это Суворов Александр Васильевич. Вы знаете, это действительно такой отец солдатам своим, что-то невероятное. Дай бог вот так вот, чтобы все генеральные директора, особенно московских корпораций, подходили к своим ребятам. Конечно, есть случаи, когда потому что ребята очень сложно отпускать с работы, потому что производство сейчас ведь не шутки, идет СВО. Вот. Поэтому я вам хочу сказать, что самые красивые, добротные, но самые украшения этого фестиваля являются медали, я считаю. Вот медали мы не взяли, но вы когда придете, вы увидите, какими медалями награждаются. Потому что ребята 5 лет просили, говорят: вы знаете, нам нужно что-то кроме кубков, потому что кубки, они же остаются в музеях заводов. А вот эти медали, дети, они, для нас все дети, молодежь оставляет себе, это, конечно, бесценное сокровище, самое главное медали. Вот эти, они выполнены из прекрасных совершенно материалов, со стразами, что-то невероятное. Вот. Я себе такую медаль тоже оставил, ей горжусь. Вот. Коллеги, в общем, 500 тысяч гран-при и переходящий клуб президент и спецприз Герой нашего времени, конечно. Я вот почему начал. Потому что очень сложно конкурировать с командой БДД, потому что там просто невероятные совершенно идут усилия и педагогов, и забота такая, что и они, конечно, выросли, можно прямо заслуженных артистов Республики Татарстан. Я вам расскажу, просто последний эпизод, все торопимся, да. Я прошу прощения, коллеги. Мы Родиона Михайловича должны отпустить буквально сейчас, да? Но до того, как его отпустить, я бы хотел буквально один тезис с вашего разрешения, да? Вот вы знаете, мы много говорим о том, что государственная молодежная политика сегодня – это не только Министерство по делам молодежи Татарстана, это большая, очень системная, глубокая по содержанию межведомственная работа. И вот фестиваль «Безнагзаман» – это пример того, как мы в Республике Татарстан можем и умеем налаживать вот эту межведомственную работу, когда вместе с нами и Министерство промышленности и торговли Республики Татарстан, и Фонд развития культуры, и наши коллеги, профсоюзная организация, и большая, очень профессиональная творческая команда нашего Республиканского центра созвездия «Лдозлог» под руководством Дмитрия Александровича Туманова, которым мы всегда благодарны за тот труд, который они несут в этот мир. Поэтому вот
со словами благодарности, Родион Михайлович, вам и вашим коллегам, и вашему министру тоже. Мы вас готовы отпустить. Спасибо вам большое. Тогда я должен сказать, Алаверды, вам огромное спасибо, то, что вы промышленников, производственников, вот, наставляете на тот путь творчества, который на самом деле делает вот любое производство краше. У нас есть такая проблема, об этом уже говорилось, выгорание на рабочих местах. И вот именно та отдушина, которую вы даете нашим профессионалам на рабочих местах, которые становятся профессионалами здесь, это стоит большого. Вам всем огромное спасибо за нашу команду. Дай бог нам дальнейших, в том числе творческих успехов. Бекзур Ахмед. Так, победим! Арсений, у вас был вопрос, да? Да, здравствуйте, Следующий. Арсений Каримов, Татаринформ. Я не знаю, возможно, у меня, конечно, вопрос, на который должен был отвечать как раз Родион Михайлович, но по поводу того, какие в этом году новички, вот как в прошлом году были и Министерство сельского хозяйства, Минцифры, еще кто-то, кто уже в этом году точно появится. Мы вот из тех, сегодня, кого мы я не видели. предлагаю сегодняшнего вечера дождаться, когда подобьют все заявки. Продлили И до да. 5 октября, чтобы дали возможность люди, потому что вот даже БДД вечером сегодня дают. Да. Да, вот. Потерпим еще 5 дней. Мы продлили на 5 дней заявки. Еще вопрос? До 5 октября продлили. Сейчас около 120 заявок. Вот, люди просто оформляют. Вот Сибур, кстати, мы ждем. Сибур, руководитель Сибура по профсоюзу, по всем, он сказал, что вообще мне говорили, что Сибур, все города, их предприятия должны приехать участвовать на суперфинал. Мы им разрешили, мы дали согласие. Сибур, все их предприятия со всей России должны приехать команда, но уже на финал. Вот были такие переговоры. А в прошлом году Сибур не участвовал никаким образом? Ну, Сибур уже участвовал Нижнекамским, Тихимом, и их города не приезжали. Но уже предприятия, они уже Сибур, Нижнекамск, Тихим, Казань, Оргсинтез, они участвовали как Сибур. Да. Да, ладно. Да, вот еще хотел в эту же тему, Даша, уточнить. Вы сказали порядка 120 заявок, но вот в прошлом году 185 предприятий участвовало. Это просто еще кто-то не успел дооформиться? Или почему потому такая что большая оформляют, разница? потому что, во-первых, мы не забывайте время, какое идет, да? То есть некоторые предприятия работают в 3 смены, в 4. Поэтому, как мы говорили на оргкомитете, который был, да, понижение количества, конечно, будет. Потому что кто-то выполняет серьезные, совершенно ответственные вещи, где каждый человек на счету. Каждый человек на счету. Ну, давайте, потому что фестиваль... Давайте 5 октября дождемся, может, там будет 250. Но не в этом дело. Дело в том, что время-то серьезное. Каждый штык на счету. И на трудовом фронте тоже, в тылу. Спасибо. Еще? А медали впервые, получается, в этом году вручаете? Или Нет. были они просто? Вы так Нет, говорили, они как будто были... что-то изменилось в этом Нет, плане. ничего не изменилось. Знаете, в наше самое время что? Главное, что вот эта молодежь, она такая, чтобы что-то все время менялось. А мы, старики, главное, чтобы осталось как было. Всегда. Вот. Когда опыт показывает, надо всегда готовиться к худшему, тогда, если что-то лучше получается, радость, большое счастье. Основа заповеди человека – довольствовать тем, что есть. Счастлив тот человек, кто удовольствие. Что-то есть? Спасибо. Еще есть вопросы? Да? Дмитрий Александрович, вот победители этого фестиваля дают концерты или спектакли в Алафузовском театре. Вот этот момент объясните. В Алафузовском не дают. В Алафузовском театре, ну, во-первых, вы знаете, он сейчас пока реконструкция идет, 30 числа он снова откроется, да, продолжается там, да. Я хочу сказать, нет. У нас сейчас появилось, слава богу, у нас там мы делали заключительные вечера концертные, когда они ночами там собирались, да, после радость. Самое главное детям предоставить радость, чтобы они могли все... Это ведь самое главное, что благодаря этому фестивалю и Министерству молодежи у нас действительно молодежь одна дружная семья. Вы знаете, у нас все разорваны. И самое главное, Республика Татарстан единственная за 3 тысячелетия смогла убрать, которые ни одна в цивилизации такие вещи, которые никогда не убирались. И очень страшные
язвы, которые в культуре существуют. Это зависть, это подлость, это подставка своему конкуренции, дикая, совершенно беспощадная. Вот это всего в Министерстве молодежи нет. Вы знаете, это первый раз в истории человечества. Знаете почему? Вот у нас, мы гордимся их дружбой. Сейчас, вот, например, у нас вот Ренат, один из гран-пришников, ушел в СВО. Наша гордость вот фестиваля. Один из, я считаю, что вот гран-при Амоний в основном благодаря, в том числе, ему поручил. Вот он сейчас приезжал в отпуск. Вы знаете, Зеленодольск приехал в Менделеевск, Нижнекамск приехал. Сейчас ребята из Нижнекамска ездят в город Зеленодольск, кто-то из Буинска ездит в Мамадыш. Вы знаете, растет здоровая нация. И вы знаете, я вам хочу сказать, вот это все экономические все термины, реформы, они все поверхностные всегда, во все века. Главное всегда это человек, его жизнь, его счастье и вера в завтрашний день. Если человек уверен в завтрашний день, если человек счастлив, как я читал как-то в газете совершенно секретно, в открытом источнике, как-то срыв был булавы, потому что рабочие не поменяли 5 прокладок, старые оставили. Так вот наш основатель созвездия, Дмитрий Александрович Платонов, меня единственное, что расстраивает, что он никак не может народного артиста получить в Республике Татарстан, это моя вот боль. Этот великий человек, который создал созвездие Йолдызлык Татарстану и Безнен Заман, его режиссура, его ум, его талант. Вот. Я хочу сказать, что в смысле сбился. О чем я говорю? В смысле сбился? Файлов много. Руслан, подскажи, пожалуйста. По поводу концертов. Да, вот вы знаете, по поводу у нас потрясающий совершенно Ревгат Нургалеевич занимается. У нас сейчас уже в Сабантуй, да, Нурия Ахматовна, надо отдельную роль Института культуры еще обязательно осветить, потому что это соучредитель фестиваля, тоже Роз Шкайдар, надо Ахмадееву, надо сказать, потому что весь педагогический коллектив практики работают, помогают ставить. Это потрясающе совершенно, во-первых, педагогам работа, да, дополнительная, а во-вторых, это такая красота. Так вот, в лучшие дни, вот День Победы 9 мая, нам надо, может быть, действительно, я тут не прав, надо было пока, вот если был этот вопрос, я знал, что вы зададите, да, Руслан, возьми на контроль. Мы показали потрясающие видеоклипы, которые создает команда Ревгата Нургалеевича. И 9 мая они украшают телеканал «Эфир», ТНВ, украшает в Сабантуй. Потрясающие совершенно номера, чистые, светлые. Костюмы какие! Вы знаете, и вот этот вот чешма вот этого духа татарской культуры, красота, ее первозданность, незалапанность, вот это американской псевдокультуры для плебеев, для того, чтобы растили из нашей молодежи вот обслуживающий персонал транснациональных корпораций. Вот это вот сокровище, которое передается в татарской великой культуре, оно сохраняется, вот команда БДД, и мы очень мечтаем, чтобы другие генеральные директора дали эти на телеканал ТНВ, КамАЗ, Татнефть, потому что они работают. Понимаете, в чем дело? Профессионал, он через лет 10, я сам как-то работал в театре Качаловском, да, вы, наверное, знаете, ведущим актером был. Вы знаете, через 10 лет уже притупляется чувство ответственности, искренности, а у них бесценное сокровище в сердцах и в душах. Они искренны, они все делают как в последний раз. И делают это во славу вот этого света, который с Республики Татарстан бьет с нашей планеты, и как мы говорим, Всевышний видит этот свет и красоту человека. А может быть, я, знаете, хочу сказать, может быть, Всевышний человека это и создавал для того, чтобы они были вот такими. Мы их отвлекаем еще чем-то, чем-то, чем-то. Я сейчас не буду уже там в арамейские дела Библии, но я хочу сказать, это восторг, счастье, это сливочное счастье, которое Раис Республики Татарстан Рустам Нургалеевич дает нашим гражданам, человеку труда. Главное – это эпоха. Это главная эпоха поменялась. Главное – это человек труда.
это социальное равенство, это социальная забота, это духовная забота нашего Раиса о человеке труда. Значит, у нас будет прекрасный завтрашний день, у наших детей тоже, и у их детей. Спасибо. И последнее, что хочу сказать, Платон, я забыл что сказать. Некрасивая не летает, говорит, некрасивый человек с некрасивой душой ничего создать не может. Ничего. А вот если он красивый, у него все получится. И по-другому точится, если вот романы почитать наших великих советских писателей войны, все, это очень важно. Золотник у Бажова, чтобы золотник пробежал. Только талантливый человек может что-то создавать. Понимаете? Спасибо. Спасибо огромное. Бигзор Ахмед. Вопросы, что ли? Да, еще вот по поводу Алафузовского театра как раз хотелось бы спросить, вот не совсем по теме, конечно, фестиваля, но в каком состоянии после того пожара, который был, на каком сейчас этапе ремонтной работы, что сейчас вообще там и как? Прям, я вижу, включили микрофон. Я вас немножко поправлю. Сейчас не идут ремонтные работы, сейчас идут противоаварийные работы, которые уже практически завершены. Параллельно с этим идет процесс составления проектной сметной документации на реставрацию той части здания, которая пострадала в результате пожара. И мы планируем, что в этом году проектно-сметная документация, дай бог, будет утверждена, пройдет экспертизу государственную, и я думаю, что будет определена дальнейшая уже дорожная карта, по которой мы будем идти и отреставрируем все в первозданном виде. Ориентировочно еще нет примерно хотя бы год, когда это через год? Ориентировочно, вот еще раз, ориентировочно будет известна точно дорожная карта после того, как мы получим государственную экспертизу. Для нас крайне важно не гнать, да, и не ставить какие-то сроки. Да, точно. Для нас важно, чтобы соблюдалась технология строительно-монтажных работ и реставрационных работ. Для нас важно, чтобы выполнялась дорожная карта в соответствии с тем, как ее согласовали и утвердили экспертное сообщество. Поэтому не нужно торопить здесь и события, и людей. Все будет выполнено качественно и в срок. Спасибо. Коллеги, наше время подходит к концу. Да. Бигзор Ахмед, спасибо большое. Рахмат Бигзор. Спасибо. Возьми. Я вам дал, да?